Отже, сьогодні до нас завітали директор департаменту освіти і науки Запорізької міськради Юлія Валеріївна Погребняк, завідуюча відділом дошкільної та початкової освіти методичного центру департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Світлана Савелівна Паніна. Департамент образования и науки на сегодняшний момент под особым контролем держит вопросы не только реорганизации, которые происходят на уровне Министерства образования и науки Украины, но и одновременно запускает несколько местного уровня проектов, которые, на мой взгляд, интересны и найдут свой отклик и в ученической среде, и в среде педагогов, и в среде наших родителей. При подготовке к новому учебному году было выделено 136 миллионов гривен. Для сравнения, в 2015 году на ремонтные работы учебных заведений и общеобразовательных школ и дошкольных учебных заведений, и внешкольных выделено 46 миллионов в 2015 году. То есть, это практически на сегодня мы имеем в три раза больше объема и возможности в рамках реализации укрепления материально-технической базы в учебных заведениях города. И в этом году мы приняли от ведомства Запорожья стали семь детских садов, которые пополнили нашу сеть и позволяют на сегодняшний момент открыть еще дополнительно 12 групп по городу. Мы открываем 11 групп, это где-то 224 ребенка это уже в сентябре, и еще на это количество уменьшится очередь по городу. В нашей системе мы имеем достаточно мощный арсенал педагогических кадров. Это более 14 тысяч педагогов, которые работают в 268 учебных заведениях города, в 17 профессионально-технических училищ, 13 внешкольных учебных заведений, которые учат и воспитывают наших детей. Мы очень все ждем принятия закона, проекта, который сегодня существует закон про Свиту и где будут прописаны все эти поэтапные шаги модернизации и нового дизайна ландшафта образовательного, который касается всего нашего государства в системе образования. Так вот, наша основная задача, имея изменения в содержании образования, одновременно сопровождать профессиональный уровень роста каждого педагога. На сегодняшний момент выделено из городского бюджета 17 миллионов 689 тысяч гривен для закупки 111 компьютерных классов в учебные заведения города. И одновременно на 2 с лишним миллиона в эти же классы, потому что класс режимного кабинета не пройдет лицензирование, если там не будет кондиционера, выделено более 22 миллионов на закупку кондиционеров. Это шаг вперед, который позволяет выходить на создание новой информационной среды в каждом учебном заведении. Департаментом образования и науки на сегодняшний момент проделан одновременно колоссальный объем работы и создана карта потребностей учебных заведений. Этот э, вопрос мы отработали одновременно с э, депутатской профильной комиссией гуманитарной, которая на сегодняшний момент достаточно активна, и я признательна им в этом, поддерживает систему образования максимально и вникает во все тонкости, э, связанные с э, позициями, спорными, с позициями, которые связаны с потоком развития, с позициями, которые на сегодняшний момент являются инициативами с мест. Это карта потребностей однозначно э, отображает картину по каждому учебному заведению в нашем городе то есть мы систематизировали и э, сделали максимально прозрачной возможность получения обратной связи а в ближайшее время эта информация будет э, в доступе прямом фактически для каждого жителя нашего города и украины когда любой руководитель школы любой родитель будет иметь возможность на сайте открыть и посмотреть, выделены ли деньги по конкретному объекту с городского бюджета, выделены ли эти деньги депутатским корпусом для ремонтных, допустим, работ или для закупки оборудования, или какие пошагово есть такие плановые или точечные аварийные моменты в каждом дошкольном учреждении школы или в внешкольном учреждении для того, чтобы чтобы потом тот же родитель мог отследить очень четко, нет ли дублирования потока из благотворительного фонда на эти же виды деятельности, когда идет выделение из местного бюджета или депутатского и так далее. Кроме того, я бы хотела обозначить, что мы имеем возможность на сегодняшний момент говорить о летней кампании оздоровительной, которая прошла, на мой взгляд, достаточно успешно и на Азовском побережье было э, оздоровлено э, 1911 детей наших, которые имели возможность э, и побывать и в Бердянске, и в Приморске, и э, в э, Алтагире. Э, приблизительно один день пребывания наших детей обходился 234 гривны. При 29 учебных заведениях были открыты пришкольные лагеря. И меня очень радует тот формат внутренней насыщенности и содержания, который закладывается в рамках реализации э, работы пришкольных лагерей. Детки имели возможность проходить обучение в достаточно новом формате это языковые лагеря где преподаватели и волонтеры, причем носители в нескольких учебных заведениях, носители языка, могли обучать наших детей в различной форме разговорной речи. Вы знаете, что уже четвертый год подряд осуществляется обеспечение учеников учебниками по новым программам. Я хочу обозначить, что 85 процентов на сегодняшний момент учебников четвертых и седьмых классов поставлены в учебные заведения города Запорожья. И организована начинается поставка восьмых классов по каждому конкретному объекту. Поэтому вопрос этот непростой, он стоит не первый год. И регламентировать его работу пришлось достаточно жестко для того, чтобы ускорить эти позиции и отработать. Чимало батьків скаржаться, що навчальна програма в початкових класах дуже складна. Діти перевантажені. Чи відбудуться зміни в начальних програмах цього навчального року? Це, це запитання я адресую Світлані Савіліні. Будь ласка, Безусловно, і змінення в програмах вже произошли, і я хочу сразу сакцентувати ваше внимание на том, що начальна школа. в 2016-2017 учебном году работает не по новым программам. Стандарты образования не изменились, программы не изменились. Изменились цели и приоритеты. Главным приоритетом на сегодняшний день для нас есть использование компетентностного подхода при обучении младших школьников. И то, что произошло с нашими программами, мы называем обновлением. Не новые программы, а программы обновленные. Программы немножечко облегчены для того, чтобы детям было легко и интересно посещать школу. Ведь главная цель обучения в начальной школе, работы учителей сделать так, чтобы детям хотелось идти в школу, чтобы детям нравилось учиться, чтобы дети не только получали знания, а могли вместе с учителем найти способы, решение задач, решение разных заданий. И благодаря вот обновленным программам дети сейчас уходят от зубрежки. Дети сейчас не будут заучивать правила. Они будут искать алгоритмы и вместе с учителем искать новые пути решения задач. Что нового произошло в программах? Чем программы этого года немножечко отличаются от программ предыдущих? Во-первых, снято фиксированное количество часов на изучение каждой темы. Безусловно, это большой плюс, потому что только учитель знает, какие темы даются детям легче, какие темы даются сложнее и какие темы и сколько времени нужно в каждом классе повторять. Далее, мы с вами все, безусловно, хотим, чтобы ребенок получал больше радости и меньше стрессов. И именно с этой целью подошли к обновлению программа. Главное, о чем сейчас многие говорят, это то, что в первом классе дети будут писать карандашами. Если учитель увидит, что ребенок уже готов, что моторика у него готова для использования ручки, индивидуально каждый ребенок по решению учителя в классе будет переходить на то, чтобы в тетрадках писать ручкой. Дети могут пользоваться резинками, могут пользоваться ластиками, могут затирать, а могут зачеркивать и исправлять ошибки. Это не будет влиять на оценку их деятельности. Далее, учителям не рекомендуется в этом году пользоваться красной пастой во время адаптационного периода, то есть в первом классе. Давайте посмотрим вправе в глаза и скажем, что ведь дети наши получают стресс не только от того, что они видят красную пасту, а еще от того, как именно родители отреагируют на те исправления, которые сделал учитель. Поэтому я призываю наших родителей стать не контролерами для детей, а помощниками, участниками этого сложного процесса, процесса получения знаний. Далее. Произошли изменения и к оцениванию результатов учебной деятельности детей. На сегодняшний момент эта информация есть конфиденциальной и касается она только учителя, ученика и родителя. Ни на родительских собраниях, ни в классе оценки озвучиваться не будут. Учитель может рассказать об... Э достижениях ребенка родителям индивидуально, в корректной форме и помочь родителям э, на, исправить эти ошибки. Недопустимым считается перегрузка детей. Недопустимым считается домашнее задание на выходные, на праздничные и на каникулярные дни. Недопустимым считается задавать домашним дома, изучать то, что учитель не успел рассказать детям на уроках. И очень лимитировано то количество времени, которое дети будут выполнять домашние задания дома. Итак, в первом классе мы остаемся без домашних заданий. Во втором классе дети будут тратить на выполнение всех домашних заданий 45 минут. В третьем классе 1 час 10 минут. И в четвертом классе 1 час 30 минут. Как и в прошлом году, в этом году, в первом классе, оценивание остается вербальным. Во втором классе оценивание тоже может быть вербальным, то бишь словесным. Но по решению педагогического совета коллектива. По 12-бальной системе будут оцениваться во втором, третьем и четвертом классе такие дисциплины, как язык и литература, Математика и природоведение. Вербально будут оцениваться предметы информатика, музыкальное искусство, интегрированный курс искусства, основы здоровья, физкультура, я в мире и трудовое обучение. Новым является то, что к предметам, которые оцениваются вербально, в этом году добавились я в мире и трудовое обучение. Снято оценивание каллиграфии. Снято снижение оценок за отступление клеточек по математике. Уменьшено количество произведений, которые дети должны учить наизусть. В рамках декоммунизации изменены произведения, которые дети будут изучать по литературному чтению. По литературному чтению также в этом году мы уходим от проверки темпа чтения. Сейчас больше внимания будет уделяться осознанности. Насколько ребенок понимает текст, насколько он выразительно, насколько осознанно. Сознанно он читает. Людмила Маринюк, телеканал МТМ. Юлия Валерьевна, к вам вопрос: скажите, пожалуйста, в этом году мы стали базовой областью по инклюзивному образованию. Какие школы, городские школы, вошли в этот проект, и уже известно, какое количество детей, инвалидов 1 сентября пойдут в общеобразовательные школы? На сегодняшний момент было принято решение о том, что в эксперимент, который закреплен за Запорожской области по реализации инклюзивного образования от Запорожья войдут две школы. Это 66-я и третья школа. Это Днепровский и Александровский район. Но одновременно мы развиваем сеть которая позволяет на сегодняшний момент включить детей с особыми потребностями в общеобразовательные классы наших школ. И с 1 сентября у нас пошли в школу 359 особых детей. И 17 классов приняло таких ребят. Первые усилия, которые мы направляем, на поддержку этого проекта это подготовка педагогов, подготовка родителей, которые должны сопровождать реализацию этого проекта. Проведено за лето два тренинга и обучили более тысячи представителей по области педагогов, которые будут реализовывать проект. Это педагоги, которые являются фасилитаторами и будут выполнять различные функции, начиная с ассистента воспитателя в дошкольных группах, реализовывать этот проект на уровне предметных каких-то моментов и заканчивая позиции помощник учителя, который сопровождать будет ребят с разными нозологиями и нарушениями опорно-двигательной системы, и детки с задержкой психического развития, детки-аутисты. Под особым вниманием нашего городского головы находится выделены деньги для установки пандуса, и сейчас разрабатываются э, все э, и учитываются нюансы для разработки проектов по каждому учебному заведению с учетом тех архитектурных особенностей, которые на сегодняшний момент прописаны и в новых строительных э, нормах и одновременно э, есть у нас ассоциация инвалидов которая сделала перечень требований для того чтобы в общеобразовательных учебных заведений и дошкольных эти моменты по архитектурным доступности были учтены. Репортер Йо, Игорь Базанов. А у меня в Светлане Савельевне есть вопрос уточнение, точ, точнее, касательно домашних заданий и ношеств, да, связанных с ними. Эти ношества коснутся только 1-4 класса, либо всех школьников. И помимо домашних заданий, вот упрощения ситуации с домашними заданиями, будет ли еще вводиться какие-то нововведения, связанные с уменьшением скажем так, давления да, на учеников? Лимитированное домашнее задание на сегодняшний момент это не есть новшество. Просто сейчас мы стали уделять а, особое внимание, потому что дети перегружены. Что касается старшей, средней и старшей школы, то домашние задания на выходные каникулы и праздничные дни, для них э, это правило действует также. Наша задача задача педагогов, педагогов средней школы и старшей школы помочь ребенку научиться учиться, помочь ему э, сформулировать вопрос, который его интересует, обратиться, к, знать, к какому первоисточнику нужно обратиться и как это сделать для того, чтобы получить необходимые ему знания. Ольга Лебедева, телеканал Алекс, Светлана Савельевна. По поводу литературы, вы говорили, что в рамках закона о декоммунизации э, что-то было убрано. Можете сказать, каких авторов, какие-то, может быть, какие-то известные произведения, и второй вопрос на русская классика. Перевели ее на украинский язык или нет? Обновления произошли для школ с украинским языком преподавания. Для школ с русским языком преподавания программы были не изменены. По литературному чтению. Для того, чтобы ввести новых авторов, наши коллеги министерства и Специалисты, которые работали над обновлением программ, они обратились за помощью к библиотеке детского и юношеского творчества, к авторитетным интернет-ресурсам и были нам даны списки. Писателей, списки поэтов, которых нам рекомендовали для чтения. Всего убрано около 11 произведений, и новых введено около 9 произведений и авторов. Что касается русской классики, то на сегодняшний момент в украинском литературном читании мы не выкористовываем творы российских классиков. А эти произведения идут в русской школе, в школе с русским языком обучения, и идут э, рекомендованными для изучения по внеклассному чтению. Сказали, что школа теперь будет более интересна. А какие именно новшества были введены, чтобы сделать ее таковой, кроме вот цветных карандашей и другого цвета ручки? Министерство образования и науки предлагает нам перейти, вернее не перейти, а использовать свои практики. Очень много интегрированных уроков и бинарных уроков. И детям будет гораздо интереснее одну тему изучать и на уроке литературы, например, и на уроке математики. Ребенку должно быть это интереснее, и он сможет использовать полностью свои знания. Плюс ко всему, все предметы эстетического, физического цикла, они у нас оцениваются вербально. То есть ребенок не будет бояться, что он поет хуже других или прыгает не так далеко, как хотелось бы. Кстати, по физкультуре нормативы сняты. В предмете физкультура убрали такие понятия, как равняясь смирно и психологически вредные считаются игры, там, где ребенок будет чувствовать себя проигравшим, чувствовать себя ненужным и, соответственно, виноватым, если он подведет свою команду. Что я могу сказать по программе, например, по физкультуре, то, что убрали, приветствовал, наверное, весь наш регион это лыжи и коньки. Заменили, предлагают заменить другими модулями, и опять же, это рекомендовано и на выбор учителя. И еще хочу сказать, что обновленная программа дает больше свободы учителю. Ольга Лебедева, телеканал Алекс. Uh, вопрос по кадрам. Да. Коснулись перед этим вопросом. Скажите, пожалуйста, открылись новые группы? И мы знаем, что в детских садах есть определенные сложности. Текучка кадров, ну, это было всегда. Но в связи с открытием новых групп, достаточно ли они укомплектованы педагогическим составом на 1 сентября и с запорожстальскими садиками, mm -hmm. где ну, были инциденты массового увольнения людей из-за несоответствия зарплат, которые были и которые стали? Я хочу сразу обозначить о том, что мы должны развести информацию, которая выложена на сегодняшний момент для общественности не с первоисточника, а муссируется. И с момента принятия, за просталевских садах у нас уволилось всего 4 э, человека и эти вакансии закрыты на сегодняшний момент это из э, ПЕЦ-состава. на уровне департамента территориальных отделов образования и э, заведующих детских садов этот вопрос на сегодняшний момент э, отрабатывается э, осуществляется подбор кадров Юлия Валерьевна, я не знаю, наверное, к вам вопрос. По учебникам. Была информация, вы ее озвучили, что есть на 85% учебники для 4-7 классов. И начинается поставка учебников для 8 классов. Всего, насколько в процентном соотношении, если коротко можно, насколько укомплектованы сейчас школы учебниками, необходимыми для того, чтобы в этом году нормально проводить учебный процесс? По 8% классом. Я хочу сразу обозначить, что это вопрос, который будет связан с нашим государственным бюджетом, потому он будет, учитывая министерство, те ошибки, которые до этого были сделаны, и новый руководитель Министерства образования, проработав этот вопрос, приняла именно эту позицию. И я думаю, что наклада по поставке учебников восьмых классов быть не должно. На сегодняшний день мы имеем несколько проблем точечных. В первую очередь это с учебниками. Э, ну, скажем так, э, русскоязычных школ. Да, э, это проблема, которая существует уже много лет. Э, кроме того, еще одна проблема – это э, тот груз, которые за плечами несут наши ученики, заходя на порог школы в плане килограммов учебников за спиной. Мы сегодня переходим на стадию решения вопроса в системе образования Украины, когда есть доступ, в репрезентованный в электронном варианте, и многие учебные заведения вместе с родительской общественностью отрабатывают возможность доступа к учебникам, заливая их в специальные электронные книги. И эта практика уже массовая. Поэтому как альтернатива по обеспеченности, по доступу к учебникам, это возможность использования электронных учебников в школах. Час нашої прес-конференції вичерпано. Дякую всім присутнім за участь у нашій розмові. Сподіваюся, що представники змі та наші телеглядачі дізналися чимало корисного з нашої сьогоднішньої зустрічі. Нагадую, що відеоверсію цієї та інших програм прес-центру телеглядачі можуть подивитися на нашій сторінці в Ютубі. Всього найкращого до зустрічі наступного тижня.